Ремонтні роботи із заміни дорожнього полотна на першому мосту Преображенського щойно розпочато. Отже, у найближчі три дні городяни змушені будуть добиратись до центру міста з правого берега через Запорізьку греблю. Вообще срок полностью асфальта у всех 80 лет. Но он должен простоять. Ну, вроде хороший асфальт сейчас подвозят. Полностью будет новая дорога, будет асфальтовый кладчик делать. Ну, По-новому все. Хорошо расчу и вообще я я в шоке. вот сегодня все мои пешотех пор на металлургов Сколько лет срок эксплуатации? Ну по предыдущим э, годам э, минимум два года. Оно стоит хорошо, ну два-три года. Почему? Здесь просто хочу объяснить. Мы не можем здесь дать большой гарантии, потому что у нас здесь нет технологического слоя. В течение трех суток двусменная работа четырех участков ЭЛУАДА работает. 9 единиц техники на подвоз асфальта, уборку крошки, 2, 2 единицы техники на срез этого слоя асфальта. Значит, предварительно 15 тысяч квадратных метров будет заменено в текущем ремонте. Финансирование, сколько это стоит? Сейчас пока не могу точно сказать, где-то около 7 миллионов, наверное.